Всем привет! Уже недели 2,5 не была в лесу. То праздники новогодние, то лень послепраздничная. И вот, наконец-то, я на месте. Сегодня прекрасная погода, солнце светит. В лесу красота. Посмотрим, что есть. Со всех краев и областей в интернете выкладывают видео с зимними опятами, иудиным ухом, дрожалками. Вот хочу тоже поискать что-нибудь в этом духе. У нас вот такой вот сейчас лес. Вот нашла один полузасохший мумифицированный звездовик. Вот он какой. Гриб редкий, занесен в Красную книгу. У нас тоже зима. Вот даже немного снега на тропинке лежит. Утром было около 0, а днем обещают плюс 9. Скоро все растает. Вот почему бы здесь не расти зимним опятам? Хорошие места. Они растут, не хотят. Что-то из засохших трутовичков. Но это нам не надо. Это чисто для статистики. Вместо грибов крокус нашла. Уже появились. Значит, весна скоро. Щелелистник обыкновенный. Вот он какой. Теоретически эти грибы даже съедобны. Но это нужно на большую голодуху. Вот они. Дерево захватили. Вот так приходится за неимением лучшего фотографировать щелелистники. А погода, посмотрите, какая красота. Получилась прогулка по зимнему лесу. Грибов съедобных не нашла, но зато прогулялась, получила море удовольствия, положительных эмоций. А это сейчас самое главное. Всем пока. До встречи. С вами была Ольга и мои грибные истории.